Люблю вечерние закаты в тишине, свечение красок, запах, шум прибоя, дорожкой солнца, отражение на волне и проводить на ночь светило стоя. Закаты в бухте космонавтов хороши. Мы вечерами часто здесь бываем, в этой прекрасной крымской золотой глуши. Жена назвала это место раем. Вот и луна проснулась за пригорком, среди боярышника вышла на показ. Все суслики уж спрятались по норкам, заря над морем алым цветом занялась. Опять не хочется мне с моря уходить. Закат сияет снова красками сполна. Пейзаж такой вас тоже сможет поразить, но, к сожалению, дома ждет меня жена. Дал Бог прожить еще прекрасный день, а вечер нам на радость подарил, и буйство красок этих феномен так мастерски красиво положил. Я провожу закат на берегу. Нет лучше места, чтобы здесь понять, зачем, куда по миру я бегу, и надо ли на это жизнь менять. Осенняя заря морем проплывает, и мерный шум прибоя успокоит нас. Жена со мной всегда вечером гуляет, любуясь красотою без высоких фраз. Еще один вечер нас радует цветом, и осень на день всем дарует тепло. Гуляем по сопкам, живем и при этом, конечно, жалеем, что лето ушло. Опять подарен нам с тобою тихий вечер. Идти не хочешь, на закате ты домой, и очень жаль,
что век наш быстротечен, а мы вдвоем живем надеждой и мечтой.